Лювок в обличчя. В АТБшному пакеті э, даруємо щось. За секретарю говорю, там, да, всім куску мила. І зверху має бути банд. Я у тебе покушаю і от тобі заплачу подарком. У мене, наприклад, є вішлист, э, там із розряду подарунки по тисячі доларів. І всі щасливі. На мені всі слідства хороші. Друзі, привіт! Це наш новий муза подкаст. З вами я Оля Шемітюк та моя колега Яна Ворожцова. Сьогодні говоримо з вами про любов мовою подарунків. Всім привіт! Рада бути з вами. Давайте розкроємо тему поглубже. Ця тема дуже актуальна. Особливо зараз час свята, Святий Миколай, Різдво, Новий рік, всі дівчата чекають подарунків, але що робити, коли ти не отримуєш бажаний подарунок, або отримуєш щось не те, наприклад, або взагалі не отримуєш подарунків, Тож сьогодні говоримо про це. Так, це цікаво, питання, ти задала, звісно, Оля. І ти знаєш, одразу хочеться сказати по поводу того, що что... Сейчас вообще вот тема как-то на слуху, да, что как просить подарки, как реагировать, если подарок, например, тебе не нравится, да? Да. Вот это очень такие тонкие вещи, и было бы интересно раскрыть это все поглубже. Скажи, получала какие-нибудь подарки, которые тебе не? Мені подобається, що ти робила в этом случае. Одразу з козуря заходимо. У мене є епічна історія, коли я отримала подарунок взагалі не про себе, взагалі, який мені не подобався, ну як не подобався. Це була техніка. А просто я і техніка це для мене щось дуже буденне. І я отримала це в подарунок, і більше того, це навіть не було завернуто як подарунок. Це просто була річ, куплена в магазині і подарована мені. І тоді я не дуже мудро себе повела, але зараз, в принципі, моя б, напевно, поведінка плюс-мінус не змінилася. Я завжди за те, щоб відкривати карти, говорити. Тоді можливо я дуже емоційно відреагувала, тому що я була шокована. Це був початок моїх стосунків з чоловіком, і мені здавалося, що він має розуміти, що я більш про інші речі, не про техніку. Але е, якраз можу дати таку пораду, коли ми отримуємо подарунок, треба дивитися на тип дарувальника. Якщо для цієї людини це верх блаженства, якщо для цієї людини це супер річ. Тобто він вважав, що він подарив щось неймовірне на той момент, і це теж треба враховувати. Тобто, коли ми отримуємо не той подарунок, треба розуміти, що людина керувалася своїм досвідом і своїми звичками, і перш за все вона хотіла зробити приємно. І вже друге, я вважаю також обов'язково потрібно проговорити. Про свої потреби Про свої потреби і вподобання людина елементарно має бути в курсі того, що вам подобається. Єдина помилка, яку я вважаю, я зробила я проговорила це одразу. зараз я би сказала: почекайте, прийміть подарунок, відпустіть ситуацію, а потім через деякий час просто донесіть свої вподобання до партнера. Бувають різні історії. От час. Зараз... Хочется прям несколько примеров привести. Например, когда подарок реально нежеланный, ну, бывает у человека недостаточно знаний, как это правильно, корректно да, сделать. И мы начинаем, что, блин, что это такое вообще, да, что ты мне подарил. Это как-то выглядит невежливо, да, скажем, мягко, потому что другого человека такой реакции можно ранить. Да? И, как ты сказала, мы помним, что человек хотел сделать нам приятно. Ты для меня важен, ты для меня вот такой вот дорогой, ценный, да, в зависимости там, от того, что мы дарим. И Конечно, когда человек вкладывает, особенно, да, если это формальный подарок, ну, скажем, не знаю, там, например, начальник секретарю говорит, там, да, всем по куску мыла <laughs> на Новый год, ну, допустим, вот, тогда, конечно, там реакция, ну, так мы пощебечем, да, между собой, там, что понравилось или не понравилось, или, о, Боже, какое ужасное мыло. Но в целом это же про благодарность еще, да? Если это неформально, если это близкий человек, и вы точно знаете, что он приложил какие-то усилия, да, там пошел, купил, подобрал, особенно если он, он вас попытался понять, М -м, не знаю, мне кажется, это дорого стоит. Вообще подарок это как, ну, что-то такое, что нас может очень даже скрепить в отношениях, да? Вот. А может вот так вот какой-то неправильной реакция оттолкнуть, если не хватит мудрости потом это все скорректировать? Мы вышли из этой ситуации, так что я одна несла больше прощения. Друге, я донесла, що для мене важливо, щоб подарунок був, наприклад, запакований. Є в мене така mm -hmm. історія. Mm -hmm. Не має виглядати, як ми йшли в магазин, щось просто купили і в цьому ватебешному пакеті даруємо щось. Mm -hmm. Ні, якщо це якась коробка з чимось, то ця коробка, на мій погляд, має бути відповідно запакована і зверху має бути бант. Ну, Наприклад, є в мене таке. І це дуже просто. Я людині розповіла, що мені подобається ось так. Сама дарую такі подарунки, і він це, в принципі, знає, теж так намагається робити. Як у вас? У тебе є якісь такі фетиші на цей рахунок? Знаєш, Оля, я би. Ну, я от так к этому не отношусь, прям от принципіально. Да? Если мы будем идти в мой день рождения и зайдем, и я покажу на кроссовке, которые мне нравятся, и он мне их купит, это тоже о. Я не могу сказать, что мне вообще пофигу. Нет. Мне нравится элемент спонтанности, вот то, что ты описала. Я бы с удовольствием, наверное, периодически хотела бы видеть свои подарки упаковано, чтобы это было что-то вау, сюрприз, да, неожиданно. Ну, то есть, наверное, это добавляет какого-то огонька вот в настроение, если я так думаю. При этом я вполне хорошо отношусь к тому, что мы просто пойдем, просто что-то купим, и я этому обрадуюсь. Ну, потому что мне что-то прям вот нравится, и я хочу прям вот идти и покупать, ну, вот что-то про такое. И вот я тебя сейчас слушаю. И знаешь, это очень прям ценно, потому что я понимаю, что насколько мы все разные, да, и насколько важно здесь учитывать, что каждый человек все-таки должен это проговаривать. Если вам с этим ок тогда просто благодарите человека, радуйтесь, что с вами такой классный партнер там, или друг, что они вас знают хорошо, что они хотят вам сделать приятно, позаботиться о вас. При этом, конечно, если вдруг что-то вот хотелось бы по-другому, это можно всегда объяснить, да, мягко, как-то корректно, выдержав паузу, вот как ты говоришь, например, да. Из этой ситуации всегда можно выйти красиво, не задев чувства другого, и самой оставаться все-таки благодарным за то, что тебе дарит. А что тебе подарить, спрашивает, например, партнер. А ты стоишь и говоришь, не знаю, может быть, это не обязательно, если что там, да. Ну, то есть это начинается вообще неправдивая история. Вот. Если это про искренность, да, то тут важно именно сначала себе ответить на все эти вопросы, чтобы вот не вводить. В наверное, партньора. А я хотіла якраз запитати твою думку, як mm -hmm. ти ставишся до замовляння подарунків? Коли людина чітко говорить, що е, в мене любимої день народження через тиждень, і я очікую зараз, особливо знаєш, модно в Тіктоці роблять такий лист. Зі своїми побажаннями. Там уже скріншоти, там вже посилання на купівлю, все доступно, все зрозуміло, ось я хочу ось це. І це роблять не тільки своїй коханій людині, наприклад, а збирають вечірку з 20 друзів. І от вони в цю групу, де вони збираються вечірку, скидають цей лист, і mm -hmm. ти можеш купити подарунок якийсь такий, як ти до цього ставишся. Ну, ты знаешь, это для меня что-то новое. Я это слышу, и прям немножко даже эмоции вызывает у меня это. Ну, разные, да. То есть в какой-то мере я понимаю, что это ну, интересно. Это как волшебная фея, да, вот я хочу, опа, Дед Мороз весь список мне принес. Это интересно. При этом, опять же, здесь отсутствует немного спонтанность, да, такая вот какая-то сюрприз какой-то отсутствует. По темпераменту я люблю все таки сюрпризы, я люблю, когда это что-то, вау, а что же, что же, что же там? Понятно, что можно и так тоже, малознакомым может быть так и прикольно. Вот скинул список, и человек уже тебя как-то понимает. А может быть, на следующий раз этот список не скидывать, подумать, а вдруг они уже, ну, как бы меня узнали там получше. Для меня дарить подарок – это, ну, равносильно, что и получать. Я люблю дарить подарок. Я люблю дарить человеку радость. Я люблю смотреть на эти эмоции, да, что ему приятно. Мне от этого тоже кайфово. Поэтому для того, чтобы мне человеку подарить что-то, мне нужно понимать, что он прям ну, увлекается этим, ему реально это нравится. Если постоянно ты не в попад, даришь подарки, то, наверное, чего-то ты не понял в своем партнере. Возможно, тебе следует спросить у него обратную связь. Если отвечать на твой вопрос то это интересный опыт, но я бы постоянно не хотела его использовать. То есть мне бы это казалось каким-то, ну банальным что ли. Вот я пришла, вот тебе вот это то, что ты заказывала. Это как знаешь, как бы я у тебя покушаю и вот тебе заплачу подарком. Вот, ну ощущается какая-то меркантильность. Мне это немножко не по душе, как будто вот вызывает чуть-чуть дискомфорт. Вот. А в целом, ну как один из вариантов можно. Мені б знаєш, напевно, було незручно виставляти ага. такий лист. тому що я бачила, наприклад, у однієї дівчинки такий лист. Ну я скажу так: речі там дуже дорогі. Я не знаю, яка компанія там збирається, і, можливо, люди якось скидаються на один подарунок, але там із розряду подарунки по тисячі доларів. Ну, це такий високий прайс зазвичай да? для друзів, скажімо так, тому мені б, напевно, було б незручно. Мені здається, я би поставила людей в незручне становище своїм листом. Але в той же час в мене, наприклад, є вішлист, И от просто все, що мені подобається, я туди постійно закидую. Навіть для себе, щоб не забути, что мені це сподобалось. І іноді, коли чоловік хоче мене порадувати, не обов'язково це на якесь свято, він просто з того вішли, щось може обрати. Він знає, що це те, що я хочу, а там прям посилання. І всі щасливі. Але я проти того, щоб замовляти подарунки особисто для себе. Тобто, я за те, щоб залишати місце для творчих пошуків. Хай людина шукає, хай людина старається, в неї це може вийти навіть краще, ніж у мене, наприклад, але з друзями. я стараюсь даровать гроши, потому что человек пришла и купила то, что ей треба. Согласна, и знаю, что здесь захотелось подчеркнуть про важность бюджета. Вот ты сказала, и действительно, это же очень важный вопрос, когда нужно обсудить бюджет. Да, тому, кому то скидываешь этот список, Насколько человек может позволить себе тебе это подарить или не может позволить? И вообще хочет ли он тратить на тебя эту сумму денег, да, допустим, конкретно. Я знаю таких людей, которые говорят так, вот у меня день рождения, мой подарок должен быть дорогий, красивый, с диамантом, да, например. Людина конкретно говорит. Смотри, когда человек просит дорогой подарок, это же может быть про недостаток внимания в отношениях. Да, вот очень часто бывает, что когда мы просим прям подарки. Да, вот выпрашиваем, вот почему ты мне цветы не даешь, подари мне цветы, допустим, или почему ты вот это, ты знаешь, что где-то как будто есть дефицит, да, есть, Конечно. то есть, ну, по факту я могу сама пойти себе купить букет цветов, поставить и наслаждаться им, да, если вдруг муж занят там или еще что-то, но нам важно, чтобы именно он это сделал, и мы подходим к нему, говорим, пожалуйста, купи мне цветы там, да, вот когда есть вопрос уже просьбы, то это не всегда про искренность. Часто это как раз вот, когда ты просишь дорогих подарков, да, вот именно важно мне масштаб, мне именно важна цена, да, не то, как ты там внимание мне уделяешь, то здесь очень может говорить про то, что недостаточно внимания идет от партнера, и мы таким образом пытаемся компенсировать, чтобы через подарок почувствовать, что я все-таки цена здесь, я здесь, меня здесь видят, я вообще-то здесь есть, да, и мне уделяют внимание. По подарунках можна багато чого сказати це не лише про прагматичність, да як mm -hmm. людям інколи здається, що подарунки, знаєш, ще є така культура. Деякі людини люблять дарувати подарунки, і от ту людину, яка любить подарунки, вони вважають прагматично, або ще щось таке. Uh -huh. Так от подарунки це завжди каталізатор того, як у вас у парі з комунікацією, як ви гарно один одного знаєте, розумієте, наскільки ви домовилися в цьому житті, тому що подарунки ну, вони так гарно підсвічують ці моменти днів народжень uh -huh. і не тільки. Моменти Квітів, я знаю таке, коли жінка говорить, що для мене дуже важливі квіти, і її чоловік поруч сидить і говорить: я сказав, я квіти дарувати принципово не буду, це моя позиція це витрачання грошей на вітер. Я вважаю, що це жорстко. Це жорстко це плювок в обличчя. Якщо людина вже просто тобі ось такими буквами сказала, в мене є така потреба, для мене це важливо. І ти просто говориш, а я принципово не буду дарувати квіти, тому що я вважаю, що це витрачання грошей на вітер. Для мене це небажання чоловіка вкладатися в емоційну складову сім'ї чи стосунки. Для мене це так. Коли згодна дорогий, це вже інша історія. Тут уже питання до людини, наскільки вона себе асоціює з цим подарунком, наскільки вона себе оцінює. Тобто, якщо мені принесли подарунок дешевенький, то це напевно і зі мною щось не так, і я напевно десь не дотягую. Тобто, якщо у людей таке мислення, то їх буде ранити якийсь такий подарунок. Для мене це про увагу. Якщо я знаю, що людина витратила багато часу. то это уже для меня чаще ценнее, чем деньги. Ну, а вообще для меня подарунки – это мова кохания, да. подарунки – это важно також. Да, для меня тоже. Вот я прям сижу, мне откликается то, что ты говоришь. И принимать их также важно, корректно, как и дарить. Да, иногда у человека из-за комплексов каких-то он не может правильно принять. Да, это то же самое, как комплимент он не может принять. Да что-то, да зачем ты вообще тратился? Да нет, да давай забери, забери обратно, там или что-то такое, или а давай вернем, давай вот подешевле что-то. Можно сказать, что подарок это такой мощный инструмент даже коммуникации, да. мощный да. инструмент коммуницировать со своими близкими, вот и выражать свое к ним отношение. в тому числі, любов, от заботу. А що робити жінкам, у яких чоловіки скупі, вони кажуть, нічого їм не дарують, не хочуть на них витрачати гроші, дарувати подарунки, радувати. Що робити з такими чоловіками, як бути? Оля, ну, На мій взгляд, здесь не так все сложно, і сложно одновременно. Да? Что здесь більше посредством діалогу, якщо ми вже попыталися своєму мужчині пояснити, что вот для нас вот это важно или вот это важно, или какой подарок. И он в любом случае все равно, допустим, жадничает где-то и не хочет завысить бюджет на подарок, да, или, может быть, дарит что-то, что нам ну, не очень приятно, допустим, мы хотим вот это, а он говорит, да, это тебе не нужно, вот тебе нужно, да, как бы он лучше знает, то я думаю, что нужно пробовать говорить, еще раз говорить, еще раз говорить. Но если уж не получается говорить, тогда тут, конечно, слушай, я, честно говоря, даже сама в замешательстве интересно, что же это за мужчина, который ты говоришь, что для тебя вот этот конкретный подарок очень важен. И для тебя очень важно вот это. Я думаю, стоит объяснять именно, почему именно этот подарок для меня очень важен. Потому что иногда человек не понимает из-за того, что у него есть свой опыт жизненный, да, из-за того, что наш партнер он тоже был в своей семье, он видел какой-то пример, отношений родителей. И если папа совсем не дарил маме ничего, то он тоже не, не будет ничего дарить. Но если человек заинтересован в отношениях, и мы для него цены важны как любимый человек. Я думаю, мы друг другу будем идти навстречу, потому что это же не только мужчина, бывает и женщина тоже. Я точно знаю, что есть такие примеры, когда женщина считает, что она получает подарки, это ок, а мужчина не должен. Ну, то есть она говорит, я ему ничего не дарю, например. Ну и э, тут тоже важно понимать, что как бы, другой человек, он посредством подарка, он видит наше отношение к нему. И иногда даже отсутствием подарка можно ранить. Кто-то вообще не хочет подарки получать, кстати говоря. Есть такие семьи, где он говорит, а я не хочу, чтобы она мне дарила. Она вечно подарит фигню какую-то, да? Мне это не нравится. Я лучше сам себе куплю. Я знаю, что я хочу, да. Вот. И это тоже ну как бы история про какую-то индивидуальность в семье. Вот. Но если все-таки вернуться к тому, что скупой мужчина, и он прям жадничает, да? а жадность это, как правило, всегда же про защиту, это защитный механизм вот от того, что там, слишком много потрачу, пустая трата денег да, из-за того, что вот мы там голодали, а сейчас мы там непонятно на что тратим деньги. Моей маме вообще там отец ничего не дарил. Зачем оно надо? Да? Мама моя всегда говорила, что это бесполезная трата денег да, там, на цветы. То есть здесь очень важно проговаривать. Я считаю, что вот точно возвращаясь к той фразе, которую ты сказала, что для меня это важно, да, попробовать донести своему партнеру, что именно это для вас важно, что вы не хотите за эту сумму вот такое, вот вы хотите чуть дороже вот это, потому что вот в этом вы почувствуете себя просто ну, королевой, да? Потому что в этом, ну, не нравится вам, что в этом вы чувствуете себя, ну, домохозяйкой, допустим, да? А вот это, это ваша мечта, что вот в этом платье я буду порхать, у меня настроение, от этого у меня вот, вот это и вот это. То есть, может быть, еще очень важно рассказать плюсы который получит мужчина благодаря тому, что у вас это появится. Да? То есть, да, это больше такое какое-то уже манипулятивные там, нлп штучки, да? но в этом тоже есть правда, да? потому что иногда по-другому человек просто не понимает. На войне все средства хороши. Загодно, загодно. Можно такий підсумок підвести, еще по-перше, вы повинні розуміти, з какой причины человек не дарує вам подарунки. А по-друге, просто Як практика показує, найчастіше чоловіки, які не дарують подарунки, їм просто мало вдячності і мало похвали. Жінки не хвалять їх за маленькі якісь кроки. Відмічайте це все. Зробіть так, щоб у чоловіка в голові була зв'язка: я зробив щось для тебе, я отримав дуже багато похвали, я отримав дуже багато вдячності, і тоді його вклад. У вас для нього буде вигідний. Він буде розуміти, я витратив і я отримав. Якщо я витратив і нічого не отримав, він не буде витрачати більше. Це звичайна логіка. Безусловно, і побольше емоцій. Вау! От дуже багато жінок бояться проявляти якірні емоції. То есть не нужно бояться закричать от радости, завизжать даже иногда от радости, броситься ему на шею, обнять, расцеловать и сказать «Вау, я в восторге!» Это же просто э, прекрасно. Вот. Конечно, мужчинам, наверное, нужно вот это вот ну, подкрепление того, что я классный, я нужный, я для нее ценный. И, конечно, если мы будем за маленькие подарки благодарны и чуть-чуть, по, -чуть, по, -по немножечко увеличити, вот так буде, мабуть, органічно. В принципі, треба пам'ятати, що чоловіки вони трошки інші створіння. Як уже ми сказали, в них міг бути інший досвід, у них є інше якесь уявлення про життя. Нічого страшного, якщо ви покажете, як це може бути інакше. І якраз таки, чому чоловіки люблять дарувати жінкам подарунки, жінки, які отримують багато подарунків, дають чоловіку щось таке. Що він не може купити за ці гроші, які він витрачає на подарунки. І саме тоді, коли чоловік бачить оці емоції, це щастя, цю радість в домі, жінка задоволена, всі щасливі, він тоді теж стає задоволеним, йому вже стає не шкода витрачати ті гроші на подарунки, тому що він бачить, як це окупається. И, до речі, я схильна вважати, що чоловіки самі не можуть так яскраво проживати емоції, саме тому чоловіки не так люблять купувати щось для себе. Чоловік краще ці гроші піде витратить на подарунок для своєї жінки, тому що там він отримує в результаті більше, ніж просто річ. Щось таке, що він не може собі за гроші купити. І от коли ви чоловікові своєму підсвічуєте це, коли ви дійсно йому даєте зрозуміти, що він щось зробив класне і цінне для вас, я впевнена, чоловіки будуть вкладатися у вас і у ваші стосунки. Да. Так, ну що, і питання, яке теж варто обговорити про подарунки як спосіб вибачитися: чи працює це, чи не працює, і взагалі це нормально чи ні. Яна, що ти думаєш? Я думаю, що це точно працює, Однозначно, причому це працює і как з іскриніми вибаченнями, коли ми іскренне хочемо принести вибачення другому человеку, и используем в качестве извинений подарок. Это вполне приемлемо. На мой взгляд, я тоже пользуюсь таким инструментом. И, конечно, это бывает история и болезненная, когда у нас превращаются извинения с подарком в какие-то уже токсичные, какие-то манипулятивные такие круги, когда женщина может вызывать конфликт бессознательно, чтобы мужчина приносил ей подарок да, с извинениями. Поэтому очень важно быть осторожным с такими инструментами, как извиняться с подарками в отношениях, чтобы это не стало привычкой скорее. Да? Я бы вот так вот подчеркнула. Пусть подарки будут лучше по другим поводам, чем мы будем постоянно заглаживать вину. Как будто мы всегда в чем то виноваты. Да? Это не всегда так. І вот. кроме этого, извиниться можна і без подарка, щоб да? не превращать это в якісь ігри. Знаєш, тут важливий дійсно підтекст. Чи я вибачаюсь і як спосіб сказати, що я готовий іти далі, ніж просто слова, я ще роблю якийсь вчинок, або я просто відкупаюсь. Очень часто, кстати, родители откупаются, детям приносят подарки, чтобы откупить, компенсировать время, не проведенное да, с ними. Когда родитель постоянно работает, работает, и все, что он делает, это задаривает подарками детей. Да. Точно так же муж жене может дарить сумасшедшие подарки, но не вкладывать в это своего внимания. Да, да я так, знаешь. когда это про відкупання, то це однозначно не здоровая история. И тут треба розуміти, що грають в цю історію завжди двоє. І треба завжди себе ловити на думці, як ви приймаєте подарунки і як і за що ви їх даруєте. Так. Да. Ну що, друзі, на цьому будемо завершувати. Сподіваємось, сьогоднішня тема була корисна для вас, і ви отримуєте тільки бажані подарунки на свята. Ми раді були бути з вами. Ради були дуже бути з вами. Всім пока!